Всем добрый день, всем хорошего настроения. Просыпаюсь и вижу такую красоту. Думаю, быстренько сниму, пока эта красота не растаяла. Слышите, это капель. Снег тает, конечно, моментально, но все равно красиво. У нас сегодня очень сыро. Как-то, знаете, но очень неуютно, совсем неуютно. Немножко погреюсь. Пока моя душа греется, я хочу с вами поделиться своими впечатлениями по поводу прочитанной вчера статьи парапсихолога о вступившем в свои права уже, в полные права Новым годом, что нужно сделать в этом году, что нужно делать в этом году, чтобы Вселенная обратила на нас внимание и направила нас на путь истинный. Я запомнила совсем немного, статья очень длинная, но я с таким удовольствием почитала. Запомнила только то, что... О, кто-то пришел. Извините, пожалуйста. Самое главное в этой статье, из многих пунктов, на первом месте стоит то, что поскольку крыса – это социальное животное, она уважает семью, она уважает единомышленников, поэтому в этом году надо много уделять внимания семье. На работе надо учиться работать в коллективе. Только в коллективе можно в этом году достичь желаемого результата. Это то, что я вам говорила в предыдущем видео. Я просто угадала, что без команды достичь какой-то определенной цели просто невозможно. Кстати, по поводу моего предыдущего видео, из ваших комментариев я поняла, что многие подумали, что я выпрашиваю у вас лайки. Или нет, не выпрашиваю, а заставляю вас ставить лайки. Ну, это смешно. Ну, как можно заставить человека ставить лайки? Я ставлю лайки, потому что у меня такая установка внутри. Вот ставят людям лайки. Если человек не хочет лайки, как его не проси, не заставляй, он лайки не поставит. Никогда. Так человек устроен. Он хочет ставить лайки, он ставит. А не хочет, он их не поставит. Но речь не об этом. Сидеть долго у камина я не могу. У меня просто нету времени. Я вот вспомнила, что у меня есть вот такая вот теплая безрукавка. Сейчас я одену эту безрукавку и согрею свою душу. Все-таки нужна камера. Камеру прикрепить как-то на голову, на лоб и снимать, и что-то делать. Вот я пришла за шапкой, у меня еще где-то была такая теплая, хорошая шапочка. Это же я все повыносила в свою кладовку, а теперь ищу. Искала шапку, а нашла вот коробок. Коробок непростой, коробок денежный. Это у меня есть такая привычка. Все вырученные деньги из огорода я никогда не кладу в кошелек. Я сбрасываю вот в такой ящичек, а потом подвожу итоги. Но и здесь у меня итоги плачевные. Точно так же, как и с подписчиками, в этом году мои денежные итоги очень плачевные. Вот, видите, денежка, я не знаю, сколько здесь, но очень-очень мало. Это все, что я заработала в своем саду. Как-нибудь посчитаем, сейчас мне некогда просто. Посчитаем, сколько же я заработала. Но это в следующий раз. Вот, нашла шапку. Я эту шапку уже выбросила. Шапка очень теплая. И по дому ходить в этой шапке
Очень даже будет хорошо и тепло. Прошу, шапка, у тебя прощения. Беру тебя назад. Я вот когда смотрю ваши видео и вижу, что вы ходите в сарафанчиках, когда на улице 30 градусов мороза, а то и больше, я вам, честное слово, завидую, честно признаюсь. Потому что у нас такого, конечно, нету. В 30 градусов мороза ходить в сарафанчике по дому – это роскошь. Я иду в магазин, нужно прикупить конфет, потому что сейчас в любую минуту может кто-то зайти, поздравить с Новым годом, с Рождеством. Нужно, чтобы в доме было побольше конфет, сладостей. Я вообще-то хотела сегодня записать видео совершенно о другом. Хотела поделиться с вами информацией о том, что нужно делать, чтобы этот год, год крысы, был для нас удачным, чтобы этот год приносил нам только положительные эмоции. А то я наговорила уже очень-очень много, а то, что хотела сказать, никак не скажу. Но первое, я вам сказала, что нельзя быть в одиночестве, что крыска – это животное социальное, она уважает семью, она уважает единомышленников, и всегда надо быть в группе. И всегда будет успех в этом году только в коллективе. Нельзя замыкаться в одиночестве. Я об этом сказала. В этом году нужно делать акцент не на результате, а на самом процессе. Радуйтесь процессу. И если будете радоваться процессу, результат будет обеспечен. И последнее, что я запомнила, было сказано, что нельзя опускать руки. Нельзя опускать руки, и надо искать во всем удовольствие. Надо искать радость. Вот. Надо быть таким, знаете, ходячим позитивчиком. И тогда этот год для вас будет очень успешным, потому что это очень здорово оценивается Вселенной. И вот этот позитив для Вселенной очень важен, и она будет приветствовать вот таких вот ходячих позитивчиков. Так что, друзья мои, все печали, все невзгоды отложим в сторону, будем позитивны, радоваться тому, что у нас уже есть, что мы имеем. Ну вот все, что я хотела сказать. Я не знаю, было ли для вас это интересно, но мне показалось это очень интересным, и мне почему-то захотелось поделиться с вами. Помните, я в прошлом видео говорила, ставьте друг другу лайки, делайте друг другу полные просмотры, работайте в команде. Я оказалась права, не только я так думаю. Но это не значит, что я прошу у вас лайки. Нет, я не прошу у вас лайки. И никогда ничего не прошу. Я уже старая, мне лайки не нужны. Просто иногда вхожу в азарт. Знаете, как азартный игрок, так и я. Слава Богу, что я не играю в азартные игры. А то бы я проиграла все. Я настолько вхожу в азарт, точно так же, как вот с видео. Это у меня азарт, чистой воды азарт. Вот вошла в азарт и теперь не могу из него выйти. Это очень плохо, очень плохо. Видео это я имела в виду YouTube. Вы поняли. Дорогие мои друзья, подошло время с вами попрощаться. Я не знаю, было ли вам это интересно, но мне эта статья показалась очень интересная, и я решила поделиться
с вами. А сегодня я с вами прощаюсь. Как всегда, желаю вам крепкого здоровья. Всего вам доброго, друзья. До свидания, до завтра.